Всем привет, меня зовут Владимир, я живу в Китае и являюсь счастливым обладателем автомобиля Geely Galaxy L7. Сегодня я хотел вам показать один такой легкий тюнинг. Это дополнительный динамик вот сюда, на торпеду. Заказал его с Taobao, хочу проверить, как он работает. Динамик бренда JBL, сейчас покажу, как его устанавливают. Ну, точнее, я сейчас буду пытаться его установить, надеюсь, что он работает. Так, получил сейчас вот такую посылку. Половинку набора с колонками, но зато JBL Harman. Колоночка маленькая, которая устанавливается вроде реально JBL, которая устанавливается вот сюда. В комплекте идет вот такая вот хромированная накладка. Правда, в отличие от оригинала, она с двусторонним скотчем. Колхозника, но посмотрим. Также в комплекте идет протяжка проводов, для того, чтобы провода сюда прокинуть отсюда. Монтажка зачем-то скотчем обмотанная. Интересно, может она сломанная? Не знаю. И провод похож на оригинал, такие же, как у оригинала штекеры, хотя вот это уже не похоже на оригинальность. Ну ладно. Мини-отверточка и какие-то это, видимо, болтики для вот этого динамика. Ну, попробуем установить. Так, приступим к установке. В общем, первым делом нам нужно снять вот эту часть, и где-то там внутри будет прятаться проводок, к которому нужно будет подсоединиться. Вот, чтобы снять эту штуку, нужно открыть дверь. Я так понимаю, да, это пробная у меня сейчас. Снять резинку. Вот так снять резинку. И потом как-то отсоединить эту штуку. Вот, сейчас попробуем это сделать аккуратненько. Ну, или как получится. Если что, придется покупать, конечно. Не хочется, но что поделаешь. Надо же экспериментировать, быть первым в этом деле. Так, отсоединил, получается, эту штуку. Как? Я засунул сюда палец и дернул, да? И вот она вот так вот раскрылась. И тут виднеется хомут. Засовываем сюда палец и снимаем вот этот хомут. Вот, чтобы это осталось свободно, вот эта стойка. И далее тут нужно найти какой-то провод с фишкой. Но я пока его не вижу. Очень все страшно. Очень много всего, что можно сломать. Но не боимся. Я дернул достаточно сильно и ничего не сломал. Все очень плотное и четкое. Вообще в этой машине все такое прям... Пластик весь такой классный, вот мне очень нравится, конечно. Я практически нигде ничего не ломал. Вот много чего разбирал без всяких инструкций. И получалось легко. Вот. В японских машинах я всегда все ломал, конечно. Ну, там и машины были, конечно, такие старые. Так, в общем, я не смог снять эту штуку просто так, поэтому я снял вот эту вот панель. Вот эту панель. Она снимается очень легко. Сюда монтажку подсовываешь и снимаешь. Ничего не ломается. Она очень крепкая. Здесь железные клипсы. Вот, короче, снял. Далее, я думал по инструкции, что здесь нужно найти где-то свободную фишку. Но, как оказалось, все немножко не так. Нам нужно снять фишку с вот этого твиттера, с вот этого вот маленькой колоночки, которая в стойке стоит. Вот. Сейчас снимаем с нее фишку, не сломав ее. И далее вставляем эту фишку вот в этот тройник сюда, а это вставляем в родную. То есть это как будто бы тройник, да, разветвлитель. А вот этот вот провод идет через торпеду вот сюда для подключения к JBL-ке. Здесь сзади два выхода, таких обычных, и вот два входа, чик. Так, вот этот провод я распустил. И вот тут две фишки, папа, мама. И вот фишка, которую я вытащил из этого вот твиттера. Сейчас нужно сюда воткнуть это. Логично, да? Вот так вот. А это в твиттер. Все. Так, воткнул сюда фишку. Воткнул сюда фишку. Провод выводится. Выводится провод. И втыкается в JBL-ку. Вот она. Сначала подключу, чтобы протестировать, вообще работает, не работает. Так, подключаем красный к плюсу, черный к минусу. Ставим сюда, включаем какую-нибудь песенку.
Так. Странно. О, работает. Это работает. Это тоже работает. Вроде бы. Но это пищалка, сложно понять. Сейчас. Да, это работает прям. Высокие частоты дает. А это работает как обычный динамик. Короче, можно устанавливать. Так, что делаем? В комплекте у нас идет протяжка. Вот такая протяжка. Мы сейчас ее протягиваем под торпедой. Вот сюда. А потом пускаем туда провод. А потом все собираем. Так, для начала нам нужно снять вот эту крышку. Скажу сразу, эту крышку я уже снимал. И сломал все 5 креплений. 5 креплений, 4 сломал. Одна осталась цела. Вот, я потом их все на суперклей посадил, на суперклей, да. И, ну, она приклеилась, но я так понимаю, суперклей это когда ты один раз что-то приклеиваешь. Вот, и слышите, какой звук неприятный, такой отвратительный. Я сказал уже, кстати, что в этой машине все легко снимается, и мне очень комфортно здесь монтажка ковырять, но кроме этого места. Это единственное место, где я обломал вообще все. При том, что достаточно деликатно пытался снять. Вот, сейчас я уже не деликатен, потому что, ну а что уже? Ну сломано уже, вот. Вот эту вот я приклеивал, она была на одном волосике. Вот, вот видно, что она, да, была на одном волосике, ее приклеила. А это, видимо, единственная уцелевшая клипса. И вот еще 3 сломанных. Ну, к сожалению, бывает. Возможно, потому что это одно из немногих мест, здесь пластиковые клипсы вот такие. Везде клипсы железные. Легко деформируются, соответственно, легко снимаются. Здесь вот такая штука, и там внизу пустота, и виднеется ГУ. Головное устройство. Вот, сейчас надо протянуть провод отсюда до сюда. При помощи вот такой протяжки. И что-то мне подсказывает, что она ровно тютелька в тютельку по длине подойдет. Я думал, что меня будет ждать незабываемое приключение, но, если честно, это произошло за 2 секунды. Я просто вставил вот сюда провод, потом засунул сюда руку, и он тут уже был. Такой быстрой протяжки у меня не было еще никогда. Ну, в целом, что делаем? Сейчас как-то крепим при помощи скотча это вот сюда. Я, кстати, понял. Монтажка, которая была в комплекте, она была обмотана черной изолентой. Я думал, ну нафига они ее прицепили сюда? Теперь я понял, эту черную изоленту можно снять, обмотать ею вот этот провод вместе с этим проводом вместе и таким образом зацепить. То есть они продумали даже этот момент, когда ты будешь искать кусочек изоленты или скотча, а у тебя его не будет. Вот человек добрый тебе намотал на монтажку сантиметров 10-15 черной изоленты. Ну гениально, я вот просто реально думал, нафига они это сделали. И только сейчас доперло. Какой-то очень гениальный китаец. Обычно они не такие. Зацепили провод и дальше вытягиваем. Все, показалась головка. Далее собираем эту штуку. Можно еще чуть вытянуть, на всякий случай, чтобы она вдруг случайно туда-обратно не убежала. Все, собираем. Я засунул провод вот сюда, но по идее можно было бы куда-нибудь туда. Я просто на скоряк делал, в принципе, подойдет. Но, наверное, где-то там было бы лучше. Дело в том, что здесь сейчас мне надо будет пластину эту крепить, да, с клипсами. Возможно, будет конфликт какой-нибудь. Но, что поделаешь. Колхоз дело такое. Далее ставим стойку обратно. Для начала нужно попасть в пазы здесь. То есть, сначала попадаем в пазы внизу, которые на торпеде. Потом закрепляем здесь, прищелкиваем здесь. Последняя здесь, и все, она очень легко встала, я не ожидал. Если честно, обычно сборка вот этих вот обшивки стоек, обшивки крыши, обшивок всяких, это такая геморная, муторная вещь, которая иногда бывает удается не с первого раза, и иногда даже бывает что-нибудь ломаешь. Тут как-то все прям настолько легко, что я даже удивлен. Вот. Ну что поделаешь, Geely делают машины. Все, собрал эту карту, все хорошо. Сейчас осталось приколхозить колонку. Кстати, пока я тут занимаюсь колхозом, вон там чувак тоже занимается колхозом. Мы с ним в одной колхозной команде. Вон он там сейчас меняет стекло себе в своем автодомике. Вот.
Кайф же. Жаль, да, в Китае гаражей нет. Сейчас бы на гаражах тусили бы, шашлычки пожарили, ну что поделаешь. Такая вот страна без гаражей. Кстати, когда будете протягивать кабель, надо будет вот эти вот изоляцию полностью закрыть контакты, потому что я сейчас пока ее снимал, меня током ударило. То есть даже несмотря на то, что все выключено, напряжение тут есть и может коротнуть. Поэтому надо быть аккуратным, чтобы ничего не сгорело. Помимо всего прочего, у нас в комплекте также идет мини-отвертка и болтики. Еще какая-то клипса. Для этого нужно для того, чтобы установить колонку на свое место, на подиум. Найти там еще, куда ее крепить. Но сейчас буду искать. Вот эти вот закладные клипсы, или даже дюбель я могу его назвать, вставляем вот в эти дырочки. Они так хорошо встают туда, прям заезжают, залетают. Вот. Поставили. И они там плотно сидят. Далее устанавливаем колоночку. Раз, два. И болтиками прикручиваем. И будет идеально сидеть. Можно, кстати, здесь чем-нибудь ее проложить. Например, каким-нибудь виброизолом, каким-нибудь поролоновым виброизолом, или может даже какой-нибудь шумка хорошая, чтобы она плотнее сидела. Я, конечно, в этих автозвуковых делах не специалист, но мне кажется, для уменьшения вибрации нужно пластик завибрить, потому что это все-таки пластик. Он как барабан. Очень все четко встало, все очень ровненько сидит. Она даже вот как будто бы на подвесе вот как бы вот виброподвес, да, вот такая штука есть, которая держит колонку не просто жестко к кузову, а на специальный такой изоляционный забыл, как называется. Короче, подвес. Это когда колонка не стоит на жестком кузове, на жестком какой-то подиуме, а как будто бы висит. И вот эти штуки как бы создают этот самый подвес, потому что она здесь как бы вроде как и жестко, но при этом у нее есть определенная степень свободы. Мне кажется, это плюс. Далее в комплекте идет вот такая решетка, гриль. Она заклеена пленкой. Не забыть пленку эту снять. Потому что, во-первых, пленка выглядит стрёмно. Ее сразу незаметно, кажется, как будто просто решетка покоцанная. А во-вторых, эта пленка, она, наверное, еще и звук будет не пропускать, потому что она пленка. Вот. Ну и как бы двусторонний скотч. Не сказать бы, что супер. Так, с горем пополам, эта решетка установлена на свое место. Она сюда ставится не так. По идее, эта решетка должна клеиться на вот что-то типа такого сверху. Потому что это что-то должно крепиться вот... Эта заглушка должна крепиться на вот такие вот клипсы, на оригинальные. А эта штука должна крепиться сверху, как декоративная решетка, а не как самостоятельная панель. Потому что она вот на двустороннем скотче практически ничему не крепится. Я, можно так сказать, ее запихал принудительно ее сюда. И я боюсь, что на какой-нибудь кочке она может отыграть обратно. Поэтому мне, наверное, нужно будет сейчас поискать и найти какую-нибудь прикольную решетку. И еще одну плохую приколюху я заметил, что торпеда оригинально должна быть всегда матовая черная, для того, чтобы не отражать никакие элементы на лобовуху. В данном случае хромированная решетка дает сильный засвет на лобовуху. Вот этот засвет сейчас видно. Если сейчас у нас поздно, да, 6:30 вечера, пасмурная вечерняя погода, этот засвет все равно видно. А что будет в солнечную погоду? Это будет просто бельмо такое. Будет такой белый засвет, нереальный. Поэтому я думаю, что мне нужно сейчас поискать в интернете какую-то альтернативу сюда, и это должен быть черный мат. Черный матовый цвет. Никак не хром. Хром это жопа. Извиняюсь. Хром это неправильно. Здесь на торпеде должно быть черный мат. Кстати, в продаже на Taobao очень много вариантов ковриков. Такие коврики на всю торпеду, матовые, которые убирают вот этот засвет в яркий солнечный день на лобовуху. И это очень удобно, кстати. Мало того, что она сильно так не нагревается на солнце, так она еще убирает засвет.
Вот. В данном случае наоборот, мы создаем засвет ненужный, поэтому лучше от этого избавляться. Ну что ж, такое коротенькое видео у меня получилось. Все про все у меня заняло, ну, наверное, минут 20-25. В принципе, ничего сложного, любой может это сделать, установить. Также можно дать какому-нибудь мастеру, тоже легко сделать. Сломать эти клипсы, конечно же, можно, но нужно постараться. Здесь на торпеде сломать клипсы 100% легко. Я сломал, я проверял. Вот. Но, тем не менее, я думаю, можно постараться как-нибудь и аккуратненько все это дело снять. В целом, это можно отнести к категории колхозного тюнинга, потому что, скорее всего, колонка, которая стоит здесь, не будет полноценно работать. Она же берет свою... Она же питается от вот этого бокового твиттера, который в системе как-то работает, да, то есть система знает, где он находится с этой стороны, и звук на него идет, соответственно, с определенной задержкой. У этого же динамика в системе нет никакого позиционирования, головное устройство не знает, где он находится, как к нему там музыку давать, скорее всего он просто берет информацию так же, как вот этот твиттер боковой. Но тем не менее звук как-то вот преобразился, что-то добавилось в него. Конечно, фанаты музыкальные, возможно, меня какашками закидают, скажут, это все гонево, не работает. Но если вдруг кому хочется как-то вот затюнить тачку самому, да, добавить какие-то, может быть, вот такие вот элементы, то это можно, вот это легко, очень легкий, очень доступный тюнинг. Вот, я поезжу с этим делом, посмотрю, как будет, но мне кажется, что звук уже преобразился. Вот. Тем более, что это JBL-ка, и она вообще не трещит, не хрипит, она работает очень чисто, и звук очень прикольный. Вот. Если вдруг кому понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь, комментируйте. Если вдруг кто-то хочет заказать себе тачку из Китая или запчасти из Китая, пишите мне в Telegram. Всем пока!